momento em que entra no relvado da luz o trio de arbitragem à frente das duas equipas. O Benfica, capitaneado por Veloso com o número 5, o Dinamo de Moscovo, capitaneado pelo número 6, Andrei Kobelev. E vamos já para a constituição das duas equipas do Benfica e do Dinamo de Moscovo. O Benfica orientado por Tony e ainda por Jesualdo Ferreira, e a equipa do Benfica vai alinhar do seguinte modo: Silvino na baliza com o número 1, com o número 2 José Carlos, Helder com o número 3, 4 William, 5 Veloso, 6 Schwartz, 7 Vítor Paneira, 8 Paulo Sousa, 9 Rui Costa, 10 Juran e o número 11 Isaías. Portanto, regressa esta equipa do Benfica de Rui Costa como titular. A equipa do Dinamo de Moscovo. Um, dois, está lá. Do seguinte modo: com o número 1, Valery Klemenov. Com o número 2, Sergei Timofiev. Com o número 3, Igor Skiliarov. 4, Shadad. 5, Galit Ventsev. 6, Andrei Kobelev, capitão de equipa. 7, Eugenie Smertan. 8, Sergei Aerkats. 9, Omar Tetradze. 10, Veli Kasomov. E 11, Vyacheslav Zaraev. O árbitro, já o dissemos, veio da Roménia, chama-se Constantin George. Auxiliares, Ologianu e Grigorescu. Uma equipa que veio da Roménia, uma equipa de arbitragem que nunca dirigiu um jogo de um clube português nas competições da UEFA. No banco dos suplentes vamos ter do lado do Benfica com o número 12 Neno, com o 13 Samuel, com o 14 Fernando Mendes, 15 Pacheco e 16 Rui Águas. Bem, Francisco, eu vou tentar entrar pela primeira vez em programa, penso que agora é possível. Temos o banco de suplentes da equipa do Benfica e, antes de começar o jogo, o Vítor Correia, uma apresentação mais completa do árbitro que veio da Roménia. Sim, este Jorge Constantino, 41 anos, está a fazer a quinta época como internacional, vai ter como auxiliares, conforme disse o Francisco Figueiredo, Ologiano, de 42 anos, fiscal de linha internacional dos quadros da FIFA, e Grigorescu, árbitro de 37 anos, aliás, fiscal de linha nacional. Quarto árbitro, Ili, 37 anos, da primeira categoria do futebol romeno. E tudo a postos aqui no Estádio da Luz para começar este Benfica Dinamo de Moscovo. Cerca de 45 mil a 50 mil espectadores para presenciarem ao vivo este jogo da segunda mão da terceira eliminatória da Taça UEFA. Um jogo importante. Fernando. Если помнят поклонники футбола, то по ходу встречи португальцы выигрывали со счетом 2-0, причем у них очень хорошо смотрелись Юран и Мостовой. А затем во втором тайме удалось динамовцам все-таки сравнять счет, так что ничья, ну в пользу кого она, трудно сказать. Вроде бы шансы предпочтительнее, конечно, у португальской Бенфики, поскольку вот эти два забитых на чужом поле мяча дают какое-то преимущество хозяевам поля. Динамовцам для того, чтобы пробиться в 1/4 финала Кубка УЕФА, необходимо выигрывать. В крайнем случае их устроит ничья со счетом 3-3, 4-4 или же и так далее. То есть солидная такая крупная ничейный результат устроит динамовцев Москвы. Но вряд ли, конечно, в этом матче будет забито столько мячей. Я думаю, что сегодняшней встрече динамовцы должны обратить очень серьезное внимание, прежде всего, на двух футболистов в составе португальской Бенфики. Это Исайяша, который забил два мяча в предыдущем матче, и Юрана. Ну и, кроме того, выздоровел Руй Агуаш, очень сильный форвард. Так что придется считаться с тем, что довольно сильная атака у португальской Бенфики. Вступает первый в этом матче в игру голкипер динамовцев Клейменов и выбрасывает мяч рукой своему партнеру. Это Калитвинцев бьет по левому флангу. Здесь защитник Жозе Карлош отправляет мяч своему партнеру. Пятый номер португальской Бенфики — это Хелдер. Ну, пока видите,
не торопясь, вроде бы, начали команды эту встречу. Динамовцы стараются пока на первых минутах поддержать мяч. Наверное, правильно делают, чтобы, во всяком случае, не то что сорвать наступательный порыв соперника, пока его еще не было, но как-то успокоиться. Но вот первое нарушение правил. На земле оказывается Исайяш. Я о нем говорил, это один из самых грозных форвардов в составе португальской Бенфики. Посмотрите, как он стремительно пошел сейчас между двумя защитниками московских динамовцев. Нарушение правил, ну и, возможно, будет показана даже желтая карточка. Да, ее получает сейчас защитник динамовцев Скляров. Так что первое предупреждение уже вот в самом-самом начале матча. Но мне так показалось, что не очень верно сейчас расположились два динамовских защитника, два центральных защитника, Цхададзе и Скляров. Почти ни одной линии находилось, здесь не было страховки. Итак, штрафной удар. Очень хороший план сейчас был. Видно отчетливо, что Стенко прикрыл один угол, Клейменов в другом углу находится. Разыгрывать, наверное, португальцы будут штрафной удар. Вот откидывается мяч. Удар поворотом. Мяч попадает, по-моему, в кого-то из защитников динамовцев. Соса держал мяч. Пока отбиваются динамовцы. Касумов отошел на свою половину поля, нападающий. Это был Калитвинцев. Неправильно его атакуют, мне так показалось, но арбитр не среагировал. Сейчас из-за боковой португальцы ввели мяч в игру. Вильям играет в середину поля. Ну, не торопятся, в свою очередь, и португальские футболисты. Отправляет мяч на левый фланг. Юран теряет мяч. Динамовцы на половине поля соперника. Хорошая передача направо. Чуть-чуть пораньше был уже свисток арбитра. Вот контратака. Первая, пожалуй, контратака в исполнении динамовцев. Тетрадзе на правом фланге получал мяч. Если бы передача чуть-чуть пораньше была бы, хотя бы в тот момент, когда он находился на одной линии с партнерами. Вот видите, желтая карточка, только непонятно, кому она показана. То ли Тетрадзе, который ударил поворотом, то ли Кобелеву. Но, скорее всего, Кобелеву. И даже титры появились на экране. Предупрежден Кобелев. Итак, дабы, так сказать, не разгорались страсти, мне кажется, так арбитр уже в самом начале матча показал две желтые карточки. И обе футболистам московского «Динамо». Нет, не успеет мячу португалец. Удар от ворот московских динамовцев. В Кубке УЕФА вот на этой стадии подобралась очень мощная, в общем, компания команд именитых, в свое время владевших различными кубками. Достаточно среди 16, на которых выступает в 1/8 финала. Здесь и Аякс, и мадридский Реал, и итальянская Рома, Ювентус, очень именитый клуб, и сильно выступающий сейчас клуб французский, Пари Сен-Жермен. Но все игры состоятся завтра. Вот сегодня только встречаются московские динамовцы и Бенфика. Конечно, огромное желание у москвичей пробиться в 1/4 финала этого престижного турнира, который вообще считается по силе, наверное, второй после Кубка европейских чемпионов. Но сделать это, конечно, будет очень сложно, потому что долгий сезон за спиной уже у динамовцев. Конечно, проблема сохранить форму в это время, в начале декабря. Организм волей-неволей, мне кажется, требует просто отдыха. А надо работать было и на тренировках, и выступать в играх. Динамовцы с мячом, это Калитвинцев. Несколько раз уже он пытался направить передачи, длинные передачи в направлении Касумова, который там играет рядом с двумя центральными защитниками португальской Бенфики. Пока вот эти передачи, в общем-то, не находят своего адресата. Касумов вроде бы прикрыт довольно плотно защитниками. Это Сергей Юран.
нападающий Бенфики. Ну, вы обратили внимание, что в основном составе, вот в стартовом, во всяком составе, отсутствует и Мостовой, и Кульков. Кульков, в общем, после травмы, которую он получил, не выступает, пока не попадает в основной состав. Что касается Мостового, то в последней встрече португальский Бенфики с клубом Бейра-Мар, это чемпионат Португалии, Мостовой был уже в первом тайме заменен. Это, однако, не принесло ничего Бенфики. Встреча так и закончилась в ничью 0-0. И Бенфика сейчас занимает 3-4 место, делит вместе с Белененсешем в чемпионате Португалии. У обеих команд по 17 очков, а возглавляют турнирную таблицу футболисты Порта 22 очка и Спортинг на втором месте 18 очков. Это Соуза был с мячом, 8 номер португальской команды. Передача направо, успел назад Калитвинцев, но не очень удачно подработал себе мяч Витор Панейра. Он на правом фланге. Кстати, это мотор команды с хорошими очень диспетчерскими задатками. Передача в штрафную площадь, даже скорее почти во вратарскую. Так рванулся вперед Клейменов, но не потребовалось даже его вмешательство в этот игровой эпизод. Мяч почти к угловому флагу ушел. Калитвинцев. Опять длинная передача и вновь неточно. Вот что-то, мне кажется, пытается нащупать Калитвинцев. Но трудно сказать, какое задание получили от своего наставника Валерия Газаева, футболиста. Может использовать действительно средние и длинные передачи. Ясно, что Бенфика на своем поле будет атаковать. Это Юран. Передача назад защитнику Велозо. Жозе Карлош. Девятый номер вы видели. Это Кошта. И эта атака пока неудачно складывается для динамовцев. Тимофеев. Царев. Играет в центр поля. Мяч остается у динамовцев. Петрат делал передачу налево. Никак, вы знаете, вот не перекинут полузащитники динамовцев мяч через голову двух центральных защитников Бенфики. За спину. Удар поворотом. Царев наносил, подключился к атаке, ударил поворотом. Ну, в общем, все своевременно сделал защитник динамовцев. Ну, по сравнению с первым матчем, вы обратили внимание, Тимофеев, Царев появились в составе динамовцев Москвы. Отсутствует до сих пор Симутенков, который дисквалифицирован на 3 игры. Юран. Не очень любезно с ним обошелся сейчас защитник Цхададзе. И нарушение правил, штрафной удар. Хозяева поля будут бить. Итак, штрафной удар. У мяча Витор Панера. И здесь же второй номер Жозе Карлош. Защитник будет выполнять штрафной удар. Вот подача, удар поворотом. Очень опасный. Кто-то там из футболистов хватается за голову. По-моему, это Юран. Да, это он бил головой. Рядом со штангой мяч покидает пределы поля. Ну вот как же, вот обратили внимание, оставили без присмотра Юрана. Около него даже никого не было, а передачу очень хорошо Жозе Карлош выполнил. Ну, пока небольшое территориальное преимущество имеют хозяева поля. Вот в эти первые минуты тайма. Может быть, реальных угроз пока и нет. Деркач. И вновь длинная передача на противоположный фланг. Еще один прострел к 11-метровой отметке. Но там, кроме
Вильяме никого нет. Он и отправляет мяч подальше от своих ворот. Цхададзе. Цхададзе, я смотрю, присматривает постоянно за Сергеем Юраном. Кстати, и в первом матче можно было наблюдать дуэль нашего центрального защитника и португальского форварда. Повтор этого момента. Мяч пока на половине поля динамовцев, так не торопясь они начинают атаку. Ну, посмотрите, как просторно, в общем-то, на футбольном поле. Варианты есть какие-то. Но пока мяч перехватывают португальцы. 11 номер это Исайяш. Рвется к мячу и Юран, затем и удар по воротам. Ну, на этот раз мяч проходит мимо ворот. С этой точки хорошо очень было видно, что зря потревожился Клейменов. Ну так, на всякий случай упал наш вратарь. Динамовцы. Ну, несколько раз уже вступал в игру наш голкипер Клейменов, Сильвиньо, голкипер Бенфики, пока еще без дела. Ну, это, по-моему, вот нарушение правил, 6 раз, или 6 атак уже провели, наверное, футболисты Бенфики, или, точнее, 6 ударов было по воротам динамовцев, и только 1 раз динамовцы атаковали ворота хозяев поля. Ну вот, хотя бы по этой статистике ясно, что пока португальцы имеют преимущество. Ну, им, в общем-то, надо в какой-то степени восстанавливать репутацию свою, потому что, еще раз напомню, в чемпионате Португалии не очень-то, в общем, удачно выступает команда. Ну, 3-е место, наверное, для какого-то клуба это было вполне приемлемо. Но дело в том, что Бенфика всегда ведет борьбу только за чемпионский титул. И поэтому отрыв 5 очков уже вот сейчас это очень-очень даже тревожно. Португальцы с мячом. Витор Панейро проходит почти до лицевой линии, останавливается. Прострел вдоль ворот, успевает подставить ногу. Кто-то из футболистов «Динамо». Вновь Панейро с мячом, и на этот раз мяч отправляется за линию ворот. Это Тимофеев, по-моему, так удачно очень сыграл. Угловой удар около ворот динамовцев. Итак, посмотрим, чем закончится угловой удар. Вот подача. Опасный момент. Подыгрывает себе рукой или нет? Юран. Нет, по-моему, все благополучно. Заканчивается. И еще одна длинная передача. И вновь в исполнение Калитвинцева. Как мне подсказывают редакторы нашей трансляции, появился на связи наш комментатор Георгий Саркисян. Поэтому я с удовольствием передаю ему слово. Внимание, говорит и показывает Лиссабон. Мы ведем наш репортаж со стадиона «Де Луш», где проходит матч, ответный матч турнира УЕФА между командой «Бенфика» и московским «Динамо». К сожалению, неполадки со связи не позволили нам с первых же минут вести репортаж, но мой коллега Евгений Майоров меня подстраховал. И вот сейчас я продолжаю этот репортаж. Jogar pelo seguro e tentar resolver logo nos minutos iniciais esta eliminatória. Lembre-se que em caso de empate, a equipa de Tony e de Josualdo Ferreira poderá empatar a 0 e também a 1 golo, que lhe dará o apuramento. Mas realmente... Ворота Бенфики защищает Лауро Сильвиньо, номер 2, Карлос.
третий Хелдер, четвертый Уильям, пятый капитан команды Велозу, шестой Шварц, седьмой Панейра, восьмой Соуза, девятый Коста, десятый Юран и одиннадцатый Исаиш. Главный тренер Тони Оливейра. В команде по сравнению с московским матчем две замены. По вторым номерам играет Карлош и по девятым Руи Коста. У московского «Динамо» ворота защищает Валерий Клейменов. Второй номер Сергей Тимофеев, третий Игорь Склеров, четвертый Кахаберт Хададзе, пятый Юрий Калитвинцев, шестой капитан команды Андрей Кобелев, седьмой Евгений Смертин, восьмой Сергей Деркач, девятый Амарий Тетрасы, десятый Велий Касумов и одиннадцатый Вячеслав Царев. Главный тренер Валерий Газаев. И у московского «Динамо» по сравнению с московским матчем, который проходил на стадионе «Торпедо», две замены. Под вторым номером играет Сергей Тимофеев и под одиннадцатым Вячеслав Царев. Они оба были дисквалифицированы, поэтому не принимали участие в первом матче. Смотрю сейчас на свой секундомер. 17 минут сыграли команды в первом тайме. Великолепнейшая погода в Лиссабоне, плюс 16 градусов, даже не верится, что это декабрь месяц. Безоблачная погода, изумительное поле. Зрителей, стадион 120-тысячный, но зрителей значительно меньше. Ну, я так думаю, может быть, на две трети заполнен стадион, может быть, чуть меньше. Сегодня в Португалии религиозный праздник, и, может быть, поэтому и стадион не заполнен до отказа. Несколько слов о начале первого тайма. Игра проходит с территориальным игровым преимуществом хозяев поля. Они чаще на половине поля московского «Динамо». Но по-настоящему острых моментов, я бы сказал, не было. «Динамовцы» дважды атаковали довольно-таки удачно. Сильный удар нанес Старев по воротам. Но самое обидное то, что на четвертой минуте желтую карточку получил капитан «Динамовцев» Андрей Кобелев. Совершенно безобидная ситуация, он получил пас, хороший был момент, вошел в штрафную площадку, ну здесь шум, мне даже не связь, я почти не слышу Москву, нанес удар по воротам, но арбитр посчитал, что он после свистка это сделал, это было действительно так, но я думаю, что Андрей не слышал просто свистка и за это получил желтую карточку. Игра трудная. Конечно, Бенфика в лучшем положении, прямо скажу, находится, поскольку она выступает сейчас в чемпионате, уже прошло достаточно много туров, 14, и Бенфика на третьем месте сейчас идет, хотя предпоследний матч провела на своем поле, сыграла в ничью 0-0. Но, тем не менее, подчеркиваю, а «Динамовцы» уже имели значительный перерыв после окончания чемпионата России, правда, они выезжали в Италию, сумели провести там неполных два матча с местными командами. Постарались все-таки тренеры и сами футболисты свою форму сохранить, что ли, в достаточной степени. Но, вы знаете, сделать это весьма-весьма сложно. Положение вне игры. И напрасно сейчас там возмущается Юран. 100% положение вне игры. Великолепный стадион. Великолепный. Я вот сейчас пытался, пока нервничал, естественно, связь с Москвой, почему-то у нас телефонная, набирали Москву, никак не могли дозвониться. Пытался найти наших болельщиков, а здесь надо отдать должное «Динамовскому клубу» и ее генеральному директору Николаю Толстых. Они все делают для того, чтобы ветераны команды, работники «Динамовские» сумели приехать на футбол, более 150 человек прилетели чартерным рейсом в Лиссабон, и они должны быть здесь и поддерживать свою команду. «Динамовцы» горят желанием, и горели, во всяком случае, желанием показать сегодня хороший футбол, выступить достойно. Вы помните, что первый матч завершился в ничью 2-2 в Москве, опасно атакует хозяева поля Юран. Слева сейчас прострел. Ай-яй-яй! Какой момент! Прекрасная подача Юрана, прекраснейшая! Я понимаю волнение сейчас тренера команды. Понимаю его. Руи Коста нанес удар по воротам. Прошу прощения, это Исаиш, бразилец. Тот самый Исаиш, который доставил много неприятностей «Динамовцам» в первом матче. Он, помните, забил два мяча в ворота Клейменова. 2-2.
И тем не менее могу вам сказать, что вот мой коллега Леонид Трахтенберг, корреспондент «Спорт-экспресса», он побывал на тренировке «Бенфики», был в течение нескольких часов, беседовал с футболистами, рассказал мне об этом, что тем не менее футболисты «Бенфики» и президент, и вице-президент, который приехал на тренировку, они очень волновались, хотя считают, что должны выиграть эту встречу, но специально приобрели видеокассету с матчем московских «Динамовцев» «Старина», матч, который проходил в Турине. Помните, «Динамо» выиграл 2-1. Они понимают, что «Динамо» может успешно сыграть на контратаках. Конечно, старается это учитывать, но надо выигрывать, выигрывать. Хотя португальский клуб устраивает и ничейный счет, к примеру, 1-1. Два мяча не забили в Москве. Во всяком случае, сейчас португальцы имеют довольно-таки заметное территориальное преимущество. Вы обратили внимание, что нет Мостового в составе. Кстати, его нет и в запасе. Нет и Кулькова. Его тоже нет в запасе. Но, тем не менее, Бенфика играет в таком, как бы, оптимальном составе. У «Динамо» бесспорно не хватает Симученкова. Вы помните, он был дисквалифицирован за удаление во время матча «Старина» «Динамо» в Москве. На три игры УЕФА его дисквалифицировал. Ну вот, игрок быстрый, острый. Он, конечно, помог бы сейчас «Динамосу» в этом нелегком матче. Смотрю сейчас на свой секундомер. 23-я минута. Первого тайма 0-0 в матче «Бенфика-Динамо-Москва». Очень хотелось бы нам всем, чтобы «Динамовцы» достойно выступили в этом матче. И, в общем-то, если говорить о силе этого классного клуба «Бенфика», может быть, сейчас не лучшее время переживает, хотя команда в прошлом сезоне заняла второе место, уступив лишь «Порто». И сейчас идет на третьем месте, и разрыв минимальный. Клуб, конечно, классный, что там говорить. Это один из заслуг европейского футбола. Но играть не можно. Таково мнение Валерия Газаева и динамовского штаба, да и самих футболистов. Нужно, как в любой игре, нужно немножко везения. Это нарушение правил. Явно сейчас не прав, как обязан ходаться, и получает желтую карточку. Вторая желтая карточка у «Динамо» в сегодняшнем матче. Но если первая, она, в общем-то, была, прямо скажу, случайная и досадная, то в данной ситуации румынский арбитр, наверное, действовал справедливо. Жестко атаковал Кахабер своего соперника. Давайте посмотрим, как пройдет сейчас розыгрыш этого штрафного. У мяча Юран и Витор Панейра. Ну, Юран собирается бить. Да, бьет, но удар у него не получается, но лучше бы, может быть, и получился, потому что сейчас довольно-таки острая ситуация создалась в районе 11-метровой отметки. Кобелев хорошо сейчас бросил мяч. И бросил мяч Тетрадзе. Вот, кстати, из таких случаев, наверное, тоже можно показывать желтую карточку. Это явно игра в кость, как говорят футболисты. Тетрадзе направо защитнику. Это Царев. Хорошо сейчас, хорошо Кобелев давал пас, отынул. Нет, Деркач не сумел подать мяч в штрафную площадку хозяев поля. И когда я вам говорил о том, что отмечал, что динамовское руководство клуба делает все для того, чтобы болельщики могли приехать, пускай в минимальном количестве, там 150 с лишним человек, и думаю, что надо отметить здесь не только и президента и клуба Валерия Сысоева, и генерального директора Николая Толстых, и, конечно, руководителя Совета ветеранов «Динамо» Владимира Сачко. Здесь в этой группе находятся выдающиеся динамовские футболисты, которые много сделали для становления клуба и для прославления его. Это такие, просто я скажу, великие футболисты, как Владимир Савдунин, Константин Крижевский, Владимир Кесарев, Борис Кузнецов, Владимир Рыжкин, Владимир Ильин. И футболисты, так сказать, уже более молодого поколения, это Владимир Козлов, Геннадий Гусаров, Андрей Якубик, Александр Максименков,
Александр Минаев, Михаил Гершкович. Вот посмотрите, какие имена. И вот эти великие, замечательные прошлого футболиста, они сейчас приехали в этой группе поддержки. И, конечно, ну, Кобелев с мячом. Не получилось. Мог сейчас, чуть-чуть потерял скорость, а мог бы сейчас обойти Уильяма. И тут же быстрый ответ Бенфики. Шварц. Шведский футболист Стефан Шварц. Он такой диспетчер, очень резкий футболист и очень прекрасно видящий поле и умеющий организовать. Но вот сейчас не поняли друг друга. И что-то нервничает, мне кажется, с Хададзе. Напрасно он сейчас выбрасывался, выбивал мяч угловой. Ну, может быть, в этом шуме он не слышал крика Клейменова. Я уверен, что Валерий сейчас кричал что-то вроде «мой», «беру». Ну, как обычно в таких случаях действуют вратари. Угловой с правого фланга подают сейчас хозяева поля Руи Коста. И тут же воодушевляются трибуны. Подача. Мягкий наброс мяча. Динамовцы отбивают, и здесь один Великосумов. Но его внимательно опекают. Персональная, так сказать, опека. 28 минут сыграли команды в первом тайме, 0-0. Вы знаете, еще раз хочу подчеркнуть, несмотря на заметное территориальное преимущество Бенфики, но я бы сказал, вот особых страстей у ворот Клейменова я бы не заметил. Динамовцы получают мяч, это Сергей Тимофеев. Очень хорошо играл против Торино, хотя и срезал мяч в свои ворота, но даже не то, что срезал мяч, рикошетом попал ему в грудь и попал после сетку ворот. Но играл он великолепно, просто терзал даже защитник динамовский, терзал оборону итальянской команды. Пока, конечно, защитникам не до атак динамовским. Ох, как хорошо сейчас шел Исаев. Динамовцы четко сыграли. Пошли вперед. Юра Калитвинцев. Сильная передача, но не точная. Не точная, хотя, правда, ошибается и защитник хозяев. И Кобелев выверенный пас дает на правый фланг. Кобелев снова с мячом. Подцепил его сейчас там. Подцепил защитник. И штрафной будут бить динамовцы. Ну, не прав сейчас был Стефан Шварц. Он внимательно следит за действиями динамовского капитана. Собственно, так же было и в Москве, в первом матче на стадионе «Торпедо». Ну, сравните, какая была погода тогда. Вдруг неожиданно в ноябре ударил мороз. И несмотря на поле с подогревом прекрасного торпедовского стадиона, поле было тяжелое, был снег, как бы старались, конечно, хозяева поля. Но какое же сегодня изумительное поле. Динамовцы тренировались и просто получили огромную удовольствие. Ну, надо что-то сейчас делать. Тимофеев. Идет вперед. Неудачная подача в штрафную. Но вот надо уже сейчас постепенно переходить на поле хозяев, потому что пока я не вижу ничего особенного и ничего страшного в действиях Бенфики. Играть можно с ними на равных, и динамовцы как-то не совсем удачно в Москве, помните, проиграли 0-2, но сумели проявить характер, сыграли в ничью. Для матча на своем поле это может быть и неудача, но характер команда проявила. И думаю, сегодня динамовцы тоже в состоянии удачно сыграть. Тетрадзе. Кобелев. Тарелу на правый план. Вот сейчас уже пошли большими силами. Динамит Смертин. Хорошо сейчас в подкате так задержал мяч. И теряет его Амари Тетрадзе. А здесь уже Руи Коста. Мне кажется, немножко сейчас румынский арбитр Георгий Константин пригляделся к действиям, как он очень резко начал судить. А так сейчас пригляделся, что все-таки португальцы, наверное, пожестче играют и дает возможность и тем, и другим поиграть.
Хелдер сейчас начал атаку мячом. Карлош опять. Хелдер, подача, и Валерий Кременов так проводит глазами мяч, грядом проводил мяч, и удар от ворот московского «Динамо». 32 минуты, и вот сейчас заканчивается 32-я минута, 0-0. Ну, это по моему секундомеру, возможно, там есть какие-то добавки арбитра. Ну, это уже имеет принципиальное значение в конце тайма. Ну, пока, боюсь, конечно, сглазить, но пока где-то в тени находится Исаиш. Ну, может быть, «Динамо»-то, зная его способности по первому матчу, они решили за ним внимательно приглядеть. Но если вы помните, в первом матче много хлопот динамовской обороне доставил Александр Мостовой, бывший спартаковец, и блестяще он отыграл тот матч. И он, собственно, дважды выкладывал мячи, как говорится, на пятачке и на блюдечке Исаишу. Панейра. Шварц. Опять мяч у Шварца. Опасно. Удар от ворот московского «Динамо». Вы знаете, вот приятно, что сейчас к матчу в динамовском коллективе готовится. Я вот говорил о туристической поездке, организованной клубом. Специально к матчу и с Турина, и вот к матчу с Бенфикой «Информ Динамо» выпустила значки, которые высоко котируются здесь, в Лиссабоне. Кто имеет эти значки, они просто, так сказать, на расхват, как говорится, идут. Какой-то небольшой, я бы сказал, затишье сейчас. Пауза, что ли, может быть, немножко уже подустала, что ли, Бенфика от своих непрерывных атак. Ну, еще раз подчеркиваю, по-настоящему что-то серьезное и острое не было создано у ворот Валерия Клейменова. Карлош и Панейра. С мячом Витор Панейра. Удар! А это уже бил по воротам Хелдер, центральный защитник, футболист, который родился в Анголе. Очень хорошее впечатление произвел по первому матчу. А молодой спортсмен, ему 22 года. Кобелев вперед на Вели Касумова, но за Касумовым там внимательно следят. Правда, Касумов, так сказать, особо и не побеспокоил Бенфику в первом тайме. Но, тем не менее, вероятно, информацию, конечно, португальский клуб имеет, что это лучший бомбардир чемпионата России, и с ним шутки плохи. Кобелев выбивает мяч на угловой. Помните, что в первом матче два мяча забил Исаиш, а у «Динамо» Калитвинцев и Деркач. Спокойно играет Валерий Кременов. Капитан «Динамо» Андрей Кобелев, судя по всему, проводит последний матч в составе своей родной команды. Он заключил контракт с германским клубом. Конечно, это большая потеря для «Динамо». А, Мертин сейчас ошибся. Прямо в ноги Шварца дал. А там хорошо Калитвинцев откликался на его задуманную передачу. Юран. Но Юран же сейчас явно придерживал. Вот правильно, судья сейчас хорошо среагировал. Юран явно придерживал сейчас Тимофеева. Oh!
Посмотрим, что динамовцы сделают. Пас вперед на Касумова. Шварц его там атакует. Шварц словно приклеенный к Касумову. Исаиш, вот видите, этот нападающий даже отошел назад помочь своим защитникам для того, чтобы начать атаку своей команды со своей половины поля. Карлош. Уильям сыграл вперед, снова мяч Уильямом. Уильям и Хелдер, вот два центральных защитника. Хелдер пошел вперед. Снова мяч Хелдер играет назад на Карлоша. Панейра. Юран. Руи Коста. Ну, и что сейчас там будет? Арбитр показывает удар от ворот московского «Динамо». Смотрю на свой секундомер. 33 минуты сыграли. А, прошу прощения. Я извиняюсь, я немножко не на тот пункт посмотрел. 38 минут сыграли команды. В первом тайме по-прежнему ничья 0-0. Ну, ничья, которая устраивает хозяев поля. Устраивает. По забитым мячам они имеют преимущество. Два мяча провели в гостях. Явный ведь толчок был. Карлос сейчас отталкивал рукой Калитвинцева. Но свистка не было. Динамовцы четко пока действуют в обороне. Сейчас Клейменов решил быстро отдать мяч вперед. Может быть, это и верно, потому что пока нет такого скопления защитников в районе штрафной площадки. Никак динамовцы так и не могут наладить атакующие действия. Не очень заметен Деркач. Ну, там, по-моему, Тетрадзе сейчас, Тетрадзе получил травму. Хороший был момент у хозяев поля, но Мешков tem caído no terreno. É o número 9, Omar Tetrades, ficou magoado no lance que disputou há pouco com Schwartz. E o árbitro vai possibilitar que seja prestada assistência ao jogador do Dinamo Moscou. Número 9, Omar Tetrades. Este é o banco de suplentes do Dinamo com Valery Gazaev, aquele senhor de bigodinho que aparece ali. Ele é o técnico de 38 anos do Dinamo de Moscovo. Faltam 5 minutos para o final da primeira parte, mas voltando a Valery Gazaev, ele foi nas décadas de 70 e 80 um temível atacante desta equipa do Dinamo de Moscovo. Por lá ficou e agora orienta a equipa moscovita. Este lance em que originou o lance que originou a lesão do número 9, Tetrades, parece recuperado. Valery Gazaev, técnico do Dinamo Moscovo, que tem dois jogadores da sua equipa, dois jogadores suplentes, a fazer exercícios de aquecimento atrás da baliza de Silvin. Um resultado que não convém nada à equipa do Dinamo. Юран сейчас сбросил мяч Руи Кости и Шварц. И штрафной будут бить хозяева поля. Склеров там атаковал сейчас соперника. Так не, и не удается найти группу наших болельщиков.
где они сидят, я, честно говоря, просто не знаю, поскольку я приехал с командой на стадион. Опасный удар по воротам. Это бил Кристофер Келдер, центральный защитник Бенфики. Он осмелел, я смотрю, так частенько уже подключается к атакам своей команды. Ну, в общем-то, это верно. Когда он идет вперед, сзади остается Уильям. Поскольку Динамо впереди выдвинут лишь Великосуму. Тетрадзе. Гоберев. Снова Тетрадзе. Ну, там было нарушение правил. Может быть, чуть-чуть поторопился арбитр, давая свисток. Ну, видно, не ожидал, что в таком трудном положении Тетрадзе сумеет отдать мяч Кобелеву. Калитинцу. Пас вперед на Тимофеева. Нет. Здесь мячом Витор Панейра. И хозяева ведут атаку. Руи Коста. Панейра. Вот сейчас опасно. Нет. Панейра до скорости проскочил мимо мяча. Удар Юрана. Юран сегодня тоже менее заметен, чем в Москве. Я не знаю, может быть, я где-то немного ошибаюсь, но мне думается, что все-таки игру в Москве в Бенфике сделали бывшие наши футболисты. Ну, не бывшие, выступавшие в наших клубах. Это Юран и Мостовой. Хотя мячи забивал бразилец Исаев. Но он забивал, как и всех, после таких передач, когда просто невозможно было не забить. Писаешь, играет в центр на Руи Коста. Юран, штатной площадки. Юран жалуется. По-моему, считает, что его немножко зацепил клеймён. Ну, при всем моем уважении к Сергею Юрану, это действительно отличный футболист. У него это есть слабинка. Он частенько и в нашем чемпионате, еще в чемпионате Советского Союза апеллировал к арбитрам всегда довольно-таки бурно. Хелдер играет налево на Уильяма. Да, Динамо все-таки первый тайм, а он подходит к концу. По моему секундомеру остаются уже секунды. Динамовцы провели его в обороне, а все-таки им надо забивать. Забивать для того, чтобы заставить раскрыться Бенфику. А Бенфику, конечно, этот счет, подчеркиваю, устраивает. Хорошо, сейчас динамовцы сыграли. Словно на тренировке играл в квадрат. Карлуш. Потом с мячом. Солга. И направо на Витора Панейру. Кадаса вызывает на угловой. Ну, судя по всему, арбитр добавил. Потому что вот уже, по моему секундомеру, 46-я минута заканчивается. Посмотрим, успеют ли португальцы подать угловой. Витор Панейра. Подача. Динамовский капитан отбил мяч. Миров. Кадаса там бросался сейчас под мяч. Отобрали у него Солза. Пас на Панейру. Молодец сейчас. Клеймёнов, посмотрите, как хорошо, точно все рассчитал. Ну, в таком варианте мог бы и бросаться, наверное, но очень
прекрасное место выбрал и чувствовал, что мяч идет мимо. Сорок седьмая минута заканчивается, 0-0. И звучит свисток. Algo mais para alterar os acontecimentos. Tony e Isdoaldo vão, por certo, dar indicações aos seus jogadores no intervalo para que não falhem tantos golos. Nós vamos desde já passar a emissão para a 5 de outubro. Voltaremos para a segunda parte deste Benfica Dinamo. Estamos depois de novo em contacto direto com o Estádio da Luz. No momento em que a equipa do Dinamo regressa ao relvado, os jogadores do Benfica já o tinham feito e diga-se desde já que, apesar de Samuel ter estado praticamente todo o intervalo a fazer exercícios de aquecimento, não vai haver nenhuma alteração no 11 benfiquista neste início de segunda parte. O mesmo acontece com a equipa do Dinamo de Moscovo. Capitão Veloso, tu depois apostos para o início da segunda parte, 0-0 aqui no Estádio da Luz. O árbitro romeno que tem apitado e bem este jogo. E bem, e que já por três vezes exibiu o cartão amarelo. Aos dois minutos, ao jogador número 3, por roubar Isaías numa jogada perigosa. Aos três minutos e meio, ao jogador número 6, por pontapear a bola para fora do terreno, depois de ter sido assinalado um fora de jogo. E depois, aos 24 minutos, ao jogador número 4, também por derrubar um jogador benfiquista em jogada também perigosa. William. Uma 4 de Shaddad. Tive a desmarcação de Kobelev, o capitão do Dinamo Moscovo. Antecipação ali do José Carlos. Ganha, no entanto, a equipa russa. Alguma confusão ali entre José Carlos e Helder. E Helder a colocar a bola fora do terreno. E agora, mau lançamento. Vitor Correia. Evidente, evidente. O jogador terá que lançar a bola de trás e por cima da cabeça, com ambas as mãos. Terá que ter os pés fora do terreno de jogo, o que não aconteceu. Agora Vitor Paneira, num mau passe. E Silvino vai agarrar. E o árbitro marcou a falta sobre o guarda-redes, que dentro da pequena área não pode ser carregado, excepto se tiver a bola nas mãos e parte dos pés a centro de jogo. Silvino estava totalmente no ar, portanto não pode ser carregado. Foi uma falta de Sergei Derkacz. Exato. Este mesmo jogador que agora tentava dar sequência ao lance de ataque do Dinamo. Agora Tsarev. Para Tetratz. Este é Smertin, médio direito da equipa do Dinamo. Novamente Smertin. E mais uma vez Veloso. Paulo Sousa. William. Veloso. Vitor Paneira agora aqui. A mão, mas o árbitro a deixar de perseguir e bem o jogo. Vitor Paneira no remate fraco à baliza de Klaimenov. Posição do lance com Vitor Paneira após o árbitro Constantino ter deixado e bem perseguir o jogo. A bola ficou na posse de um jogador do Benfica. A bola está fora. Kalit Vintsev a sair mal para o ataque. Aliás, devemos dizer o que a linha B da Lei Quinta, isto frente ao caso anterior, diz que o árbitro abster-se-á de punir nos casos em que, fazendo, julgue favorecer a equipa que haja cometido a infração. Foi o que aconteceu. Shaddad, que tem feito uma marcação quase sem faltas, Juran agora sem dúvida a empurrar o seu adversário.
Ali Vítor Paneira e José Carlos. A bola no lateral do Benfica. E mal executado. Bola diretamente para Skliariov. Juran. E Rui Costa ali ainda a tentar corrigir o erro do seu companheiro. Mais uma vez Kalin Vintsev. Kobelev. Mal passe de Tetrades. José Carlos. Vítor Paneira. Juran. Novamente Vítor Paneira. Não está ninguém na grande área do Dinamo. Ninguém do Benfica. Vítor Paneira ali. E a bola a sair diretamente para fora. Vítor Paneira a não conseguir fazer o centro nas melhores condições. Veja-se ali rodeado de dois adversários, Tchadad e também Kalin Vintsev, depois a centrar muito mal o número 7 do Benfica. Paulo Sousa, Juran, agora a jogar de primeira com Vítor Paneira, José Carlos. E o pontapé de canto, mais um, cedido desta vez por Igor Skliariov. Juran. Este também fica por José Carlos, Vítor Paneira. Não há falta, o jogador do Benfica não libertou a bola. Kasumov. E Veloso a ganhar ali no ombro a ombro com o ponta de lança do Dinamo Moscovo. Paulo Sousa. Isaías. Schwartz. Nem sempre tem chegado bastante jogo a este sueco do Benfica. O Benfica tem optado muito por atacar quando o faz pelos flancos através do flanco direito com o Vítor Paneira. Schwartz tem resguardado um pouco as suas idas ao ataque. Lembre-se que se mantém o 0-0. Pablo! Schwartz para a marcação deste pontapé livre. Demorar muito tempo o jogador sueco na marcação do castigo e depois fala mal. Paulo Sousa. Vítor Paneira ali com Timofiev pela frente. A passar bem por Timofiev, Vítor Paneira. O centro e agora Isaías, e é o gol do Benfica! E finalmente Isaías a não falhar, e Tony faz uma festa bem como os 50 mil aqui no Estádio da Luz. 1-0 para o Benfica, após um espetacular trabalho de Vítor Paneira. Eis a repetição do lance, Vítor Paneira, depois de ter passado por Timofiev a centrar para a cabeça de Isaías, que cabeceou como mandam as regras, de cima para baixo, impossibilitando a intervenção do guarda-redes Valery Klimenov. Finalmente a equipa do Benfica a aproveitar o lance de golo, e veja-se como ali só estavam dois defesas do Dinamo naquela posição, naquela zona tão complicada e tão perigosa. Estamos com 7 minutos na segunda parte e Tony pode agora estar um pouco mais descansado. Terkats. A equipa do Dinamo de Moscovo terá agora que marcar dois golos para seguir em frente nesta Taça UEFA. Sergei Timofiev. E o pontapé de canto. Último homem a tocar na bola, Vítor Paneira.
o homem que construiu o lance de golo concluído por Isaías. Isaías, que já tinha marcado dois golos em Moscovo, aparece aqui a fazer o terceiro golo ao Dinamo de Moscovo. E agora ali, dois jogadores do Dinamo em posição de cabeceamento. Foi este homem, Tchadades, que o conseguiu. Só que me parece que quem o atrapalhou mais foi mesmo um companheiro de equipa. Aí está o lance. Veja-se, dois homens do Dinamo. E depois Tchadades não consegue cabecear da melhor maneira. Juran, agora com espaço, pode ir para a grande área. E não aparece. E ponta-pé de canto. Corte foi de Tchadades. Muito bem, Rui Costa a tentar ali a antecipação ao número 4, Tchadades. Mas a não conseguir. Mais entusiasmo, como é óbvio, aqui no Estádio da Luz. E Francisco Figueiredo, o banco do Benfica. Атака хозяев отбита. И мяч все-таки у португальских футболистов. В начале второго тайма они довольно-таки остро стали действовать на правом фланге. И, кстати, взятие ворот как раз и случилось после того, как атака была правым флангом. Деркач ошибается при передаче. И капитан Гостевиллозу. Внешне незаметный футболист, пятый номер, но очень работоспособный и много пользы приносит своей команде. Зрители бурно среагировали. Мне тоже показалось, что динамовец сыграл рукой. Но так не надо рисковать. Это Царев. Что-то динамовцы. Какую-то замысловатую комбинацию задумали здесь на своей половине поля. Вот посмотрите как. Ну нельзя так играть, нельзя. Вот уже Склеров тут тоже перемудрил явно. Тетрадзе сыграл вперед. Опять Тетрадзе. Тимофеев уже оказался на месте левого крайнего нападения. Атакует. Нет точной передачи. Прямо в ноги к Хелдеру. Кадарца. Тимофеев. Ну, это безадресная, в общем, передача. И Лауро Сильвиньо. Вратарь Бенфики. И вратарь сборной Португалии, кстати. Ну, у него работы сегодня нет. Мне очень бы хотелось, я думаю, так же, как и вам, чтобы динамовцы рассердились все-таки. Как они рассердились в Москве, проигрывая 0-2. Ох, какой момент опасный. Юран начал, а Руи Коста закончил эту, ну, не очень, прямо скажем, хитрую комбинацию, но эффектную. Тринадцатая минута второго тайма. И вот посмотрите этот момент.
момент. Как хорошо сейчас здесь поняли друг друга футболисты. Антон Юран, смотрите, сжатыми кулаками, настроен на борьбу. 2-0. Руи Коста забил второй мяч в ворота московского «Динамо». 2-0. Ну что ж, вы знаете, вот почти по московскому сценарию развивается эта встреча. Ну, правда, в Москве, вы помните, счет первого тайма 1-0. Еще раз вы видите этот малоприятный для «Динамо» тот момент. 1-0 в первом тайме были впереди гости, затем 2-0. И «Динамовцы» сумели отцветаться. И вот сейчас тоже 2-0. Идут хозяева поля. Проварились сейчас «Динамовские» защитники вот в этом эпизоде. Прямо по центру прошли и Юран, и Руи Коста. Вы помните, он не играл в первом матче. Я думаю, что он как раз заменил Мостового. Штрафной будут бить хозяева поля. Панейра. Да, подножка была. Пострадал, явно пострадал лиссабонский футболист. Сейчас придется ему оказать помощь. Арбитр встречи, румын Георгий Константинович, посчитал это чисто игровым эпизодом. Для этого никаких санкций не применяет по отношению к «Динамовцу». А для тех, кто опоздал к нашему репортажу, скажу, что в первом тайме «Динамовцы» получили две желтые карточки. В начале встречи Андрей Кобелев. Эйсебио, вы видите, технический директор клуба «Бенфика», знаменитый и популярнейший футболист, поклонники футбола со стажем его прекрасно помнят. Он особенно блистал в 60-е годы на чемпионате мира в Англии в 56-м году, когда португальская сборная переиграла в борьбе за бронзовые медали нашу команду за третье место. И тогда Эйсебио забил в пенальти мяч своему другу Льву Яшину. И два года назад Эйсебио приезжал в Москву на чествование Льва Ивановича Яшина, принимал участие в матче, посвященный нашему легендарному вратарю. И мне удалось взять у него интервью для передачи, посвященной Льву Яшину. Бесспорно, выдающийся футболист, имя которого известно во всем мире. Перов сейчас отбил мяч. Бенфика разыгралась. Вот уже Хелдер свободно здесь в роли центрального нападающего в районе динамовской штрафной площадки действует. Ну, я думаю, что португальские футболисты почувствовали, что у динамовцев игра в атаке не идет. И они, так сказать, уже отрядили и защитников даже в линию атаки. Хорошо сейчас играет Соуза. Пас налево на Юрана. Юран и смерти. Юран отобрал мяч у Смертина. И нарушение правил стороны Шклярова. И он... Я думал, что мне показалось, что арбитр собирается показывать желтую карточку, но Шклярова приносит извинения Юрану. И опять появляются массажисты в Бенфике. И врач, по-моему. Нет, вот арбитр просит их покинуть поле, потому что Юран поднимается. Да, ну это явное нарушение, конечно. Ну, Юран по характеру боец.
уже аплодисменты в его адрес, что он поднимается и будет продолжать встречу. А штрафной будет бить Стефан Шварц. Витор Панейра. Да, Динамо сейчас явно уступили инициативу после этих пропущенных мячей. И чуть было мяч не попадает в ворота Динамо. И это опять Хелдер. Вот посмотрите, как он удар ходу с левой ноги. И мяч рядом со штангой прошел мимо. Хелдер явно осмелел. И мы все чаще и чаще видим его в штрафной площадке Динамо. Бенфика выигрывает у московского Динамо на своем поле, на поле стадиона Делуш, что в переводе означает стадион света. Нарушение правил, свободный назначает арбитр. В сторону динамовских ворот. Склеров. Вы его сейчас видели на экране. Двадцать минут сыграли команды во втором тайме. И вот первая замена в составе хозяев поля. Прихрамывал Витор Панейра. Седьмой номер. Ну, вместо него играет Руи Агуаш. 16 номер. Руи Агуаш. Это известный футболист. А такой Бенфика. Давайте посмотрим, чем закончится эта атака. Никого здесь не оказалось. Опытный нападающий Руи Агуаш, ему 32 года. Он сын знаменитого центр-форварда Бенфики, капитана этой команды до начала 60-х годов. Жозе Агуаш. Я, знаете, предчувствовал в какой-то мере, что динамовцам будет очень нелегко и просто трудно добиться успеха здесь, в Лиссабоне. Но я надеялся и надеюсь, в общем, что Динамо должно достойно выглядеть в этой игре. Хотя, в общем-то, и по первому тайму, вы согласитесь, игра, в общем-то, была, в принципе, довольно достаточно равной. Но это нарушение правил. Хотя, смотрите, арбитр сначала вроде сделал жест, что было Алло. Нарушение правил, а потом все осталось на своих местах. А это вышедший на замену Руи Агуаш опасно атаковал Валерия Клейменова. Калидзинцев. Деркач. Раз заиграет на левый фланг, там Тимофеев. Заканчивается 22-я минута второго тайма. 2-0. Бенфика выигрывает у московского Динамо в ответном матче. Юран. Вы помните, где-то в начале репортажа я говорил, что не очень заметен Юран. Не так, во всяком случае, он выглядел, как в первом матче в Москве. Но потом вот все-таки во втором тайме заметно разыгрался и очень активен. Динамо собирается производить замену. Я вижу, появился под 12-м номером Игорь Варламов. Сейчас узнаем, кого он заменит. Кобелев уходит.
капитан «Динамо» ушел в поле. И вместо него вышел Игорь Варламов. А капитанскую повязку одевает, по-моему, Игорь Склеров, да. Юран сейчас отыграл назад, и мяч от «Динамо» Калитвинцев. Да, в атаке игра у «Динамо» не получается. Бенфика действует спокойно, даже очень спокойно. И, конечно, вот этот, я уже говорил вам о том, что счет 2-2 их устраивал, естественно, в Москве, и 0-0. Но потом, как говорится, аппетит приходит во время еды, когда они почувствовали, что у «Динамовцев» игра в контратаках не получается на контратаках. Вот они, и, в общем-то, сумели реализовать свое территориальное игровое преимущество, которое было весьма заметно и в первом тайме. Калитвинцев сейчас держал мяч. Хозяева поля. Руи Агуаш сыграл назад. Соуза, Шварц. Ну, значит, уже чувствуют себя истинными хозяевами положения португальские футболисты. А вы знаете, а в итоге все-таки зрителей достаточно много. Я вот подчеркиваю, я боюсь точно называть цифру, но стадион 120-тысячный, ну, думаю, что... Но половина-то наверняка. Половина наверняка есть. Может быть, даже чуть больше. Наверное, 1070 где-то вот так. Мы уже, по-моему, с вами отвыкли даже от такого количества зрителей на наших трибунах. Вот Юран получает мяч. Опасно. Нет. Но надо... Неудачно сейчас Клеменов как-то отбивает мяч. И все-таки ликвидировали опасный момент динамовцы. Смертин. Калитвинцев. И мяч у Садат. Да, все-таки груз игр сезона чемпионата России сказывается. Сезон нелегкий. И вот такая тяжеловатость действий «Динамо». Заметно она. Положение вне игры. Правда, так сказать, пассивное было, будем говорить, положение вне игры у Касумова. Он в этой, в общем-то, атаке участия не принимал. Тренеры португальской команды, у меня такое ощущение, там призывают активизироваться своих игроков. Вот интересный сейчас эпизод, он остался за кадром. Я видел, как Тони Оливейра вскочил со своего места, начал здесь так вот руками энергию показывать. Давайте, активнее, активнее. Тут же к нему подошел человек в форме, на которой написано УЕФА, представитель Европейского футбольного союза. И сказал, так показал. Спокойно сидите за своем месте. Смотрю на свой секундомер. 29-я минута идет второго тайма. 2-0 в пользу хозяев поля
футболистов Бенфики. Пас на Великосумова. Опять он там в одиночке. Нет, тут, ну, видите, ошибается, к тому же еще в передаче. Хелдер. И начинает атака Бенфика. Шварц. Футболист, который бесспорно цементировал сегодняшний матч и действия своей команды. Многое сделал. Вот он. Стефан Шварц многое сделал для того, чтобы конструировать атакующие действия Бенфики. Вижу, как разминаются сейчас динамовские футболисты. Вот видите, 22 удара по воротам нанесли португальцы, 2 удара лишь динамовцы. Ну, даже этот счет в какой-то мере точно определяет соотношение сил сегодняшней встречи. Хотя, справедливости ради, еще раз подчеркну, что в первом тайме, в общем-то, Бенфика никаких угроз не создал у ворот Валерия Клейменова, но имела заметное территориальное игровое преимущество. Смертин. Чуть-чуть удар. И нарушение правил. Сбивает Калитвинцева. Возможно, сейчас в составе «Динамо» появится Алексей Савченко. Смертин он заменяет. Вторая замена в составе московского «Динамо». Вместо Евгения Смертина вышел Алексей Савченко. 15 номер. Динамовцы сейчас будут бить штрафной. Вот долго совещаются Дзеркач с Калитвинцевым, а бьет в итоге Клеров. Дзеркач сейчас апеллирует к арбитру, но судья считает, что здесь в этом эпизоде никакого нарушения правил не было. Опять что-то появляется, остается своего места, подходит к бровке Тони Оливейра. И вновь представитель УЕФА так спокойно направляется к нему. Подходит сейчас, вот его еще раз показывает. Успокойтесь. Ну, есть правила, их надо соблюдать. Это касается не только футболистов, но и тренеров. Тридцать вторая минута второго тайма завершается. Московская «Динамо» в гостях в Лиссабоне проигрывает Бенфике 0-2. Руи Коста. Тимофеев ликвидирует опасность. Мяч у Варламова. Касумов вынужден, он вынужден отойти назад. Пытается прийти помочь партнерам и начать атаку своей команды. Конечно, так в одиночку сделать что-либо очень нелегко. Вот был бы Симутенков здесь, может быть, вдвоем ей было бы намного легче. Калитвинцев ничего не смог сделать. И к тому же еще так неудачно как-то повернулся. Нога то ли у него подвернулась. Упал. И мяч у Варламова. Ну и пока динамовцы тут что-то раздумали, чуть было мяч не потеряли. Ох, как неожиданно мяч попал сейчас в спину Велозу. И Лауро Сильвиньо, вратарь сборной Португалии Бенфики, сейчас спокойно сыграл на выходе. Ну, я, знаете, чуть было по инерции не сказал, что он замерз. Но замерзнуть, конечно, наверное, при температуре 15-16 градусов трудно. Но он, в общем-то, без действия. Динамовцы хлопот ему не доставили. Увы, но это так.
Деркач. Хозяева поля пошли вперед. Юран потерял мяч, и Кададзе здесь владеет инициативой. Немножко придержал мяч, отыграл Цареву. Царев левым флангом идет динамовцы, почти всей команды атакуют, но для того, чтобы удачно завершить атаку, нужно ее хорошо начать, сделать пас, точный пас партнеру. Это Тимофеев сейчас на месте левого крайнего. Тимофеев, подача в штрафную, и здесь спокоен Сильвиньо. В общем-то, я уже говорил вам о том, что Сильвиньо, вратарь Бенфики, практически без работы сегодня остался. Да и особой работы у Клейменова не было, если так уж говорить откровенно. Ну, вот мячи, я думаю, что обвинять в пропущенных мячах его ни в коей мере нельзя. Оба мяча лежат на совести защитников. Ну, в первом не сумел помешать Исаюша Царев, ну а затем по центру вот атака Юрана и Руи Коста прямо по центру, это в общем уже вина центральных защитников Клерова и Кададзе. Сейчас к нам подключается огромная аудитория радиослушателей радиостанции «Маяк». И я хочу сказать, что мы ведем репортаж из Лиссабона, столицы Португалии, где в ответ на матче 1/8 финала розыгрыша турнира УЕФА хозяева поля, футболисты знаменитой «Бенфики», принимают московское «Динамо». Остается 9 минут, ну, по моему секундомеру, до финального свистка. Хозяева поля, португальские футболисты, выигрывают у москвичей со счетом 2-0. Скажу радиослушателям, что игра проходила в первом тайме с заметным территориальным игровым преимуществом Бенфики, хотя португальские футболисты особых острых ситуаций у ворот Клейменова не создали, но сумели во втором тайме после перерыва заметно прибавить. И в начале второго тайма Исаиш выиграл дуэль у динамовского защитника Царева и открыл счет. А на 59-й минуте такой красивый дуэт Юрана и Руи Косты сумел добиться вновь успеха. Начал эту атаку Юран, он хорошо по центру прошел, и в общем-то он все сделал, и мяч отскочил только к Руи Кости, и тот направил мяч в пустые ворота. Ну, подчеркиваю, что динамовского вратаря Валерия Клейменова винить в этих мячах нельзя. Динамовцы играют, немножко чувствуется какая-то усталость. Ну, не какая-то, она естественно после тяжелого сезона, и потом, как бы динамовцы там не пытались сохранить спортивную форму, они выезжали в Италию, проводили там неполных два матча. Но трудно сохранить силы. Ну, а сейчас замена, вторая замена в составе португальской команды. Сейчас посмотрим, кто ушел. Юран. Ушел. И вышел футболист под 15 номером, это Пачего. Уже две замены произвел Валерий Газаев. У динамовцев вместо Андрея Кобелева и Евгения Смертина на поле вышли Игорь Варламов и Алексей Савченко. И вот вторая замена в составе хозяев поля. У них в игру вступили Руи Агуаш и вот Пачето.
очень острых, прямо таких по-настоящему боевых моментов не было практически, вот за исключением тех, когда португальцы добивались успеха. Они действовали, как и говорил тренер Тони Оливейра, что мы будем действовать очень аккуратно. В какой-то мере опасаясь контратак «Динамосов», счет московский их устраивал. И первый тайм закончился с таким результатом, который их устраивал, 0-0. Ну а вот теперь уже 2-0 в пользу «Бенфики». И она, в общем, играет достойно, прямо скажу. Я просто могу в какой-то мере посочувствовать «Динамосу» Москвы. Они выглядят тоже, простите за повтор, тоже весьма достойно. Но вот отсутствие легкости, отсутствие той импровизации, будем так говорить, а она, в общем-то, свойственна именно команде, которая чувствует какую-то непринужденность, легкость, как «Динамо» играла в Милане, в Турино. Против местной команды. И вот атака Бенфики. Нет, «Динамо» на этот раз четко сыграли в обороне. Я понимаю, что все мы огорчены, поклонники московского «Динамо», не только истинные болельщики «Динамовцев», но я думаю, что и поклонники «Спартака», «Торпедо», и «ЦСКА», и других команд, которые переживают за наших футболистов. Ну, у нас еще армейцы, будем надеяться, удачно будут играть в Лиге чемпионов и «Спартак» в Кубке кубков. Так что, ну, и «Динамо», еще раз подчеркиваю, достойно выступило в этом турнире. И принесло нашей стране, России, очки необходимые для того, чтобы, в общем, наша страна была представлена достаточно эффектно в европейских турнирах. Ох, какая неожиданная такая ситуация. Хорошо, сейчас хорошо сыграл Варламов. Это Савченко. Ну, самоотверженно сыграл Соуза. И мяч у «Динамосов». Опять Савченко, ну, это уж совсем без адреса. Мало очень времени остается. 4 минуты, по моему секундомеру, до финального свистка. Московская «Динамо» в ответном матче 1-8 розыгрыша турнира УЕФА проигрывает «Бенфике» в Лиссабоне со счетом 0-2. Напомню, голы во втором тайме забили бразилец Исаиш и Руи Коста. Бразильцы сейчас владеют мячом, они атакуют правым флангом. Нет. Все-таки прострельная передача и нет. Летает в ворота московского «Динамо» после удара Руи Агуаша, но был уже поднят флажок бокового арбитра, и рефери сегодняшней встречи, а я виноват перед радиослушателями, я не назвал его, судит бригада из Румынии, а арбитр в поле Георгий Константин. Положение вне игры было зафиксировано, по-прежнему счет 2-0. И «Динамовцы» левым флангом атакуют. Подача в штрафную площадку. Касумов там идет на вратаря, но Лаура Сильвиньо спокойно забирает мяч в руки и даже призывает своих товарищей действовать поактивнее, идти вперед. «Бенфика» бесспорно выдающийся европейский клуб. И несмотря на то, что команда в прошлом сезоне заняла второе место, ну, правда, отрыв от «Спорта» был значительный, 10 очков. Сейчас команда в группе лидеров на третьем месте. Но, тем не менее, это, конечно, клуб, подчеркиваю, выдающийся. Дважды выиграл Кубок чемпионов в 61-62 годах. 29-кратный чемпион Португалии. 24-кратный обладатель Кубка, так что вот эти титулы, они говорят сами за себя. И здесь играют футболисты из разных стран и представители различных сборных. Ну, приятно, что в таком знаменитом европейском клубе играют и три наших футболиста, представляющих в данном случае Россию: Мостовой, Кульков и Юран. Игроки
сборной России. В сегодняшнем матче, правда, играл только Юран. Ну, немножко успокоились, по-моему. Ну, я думаю, что динамовцы в какой-то мере смирились с поражением. Атакует хозяева поля по центру. Сейчас мяч у Саиша. Бразилец бил приблизительно так метров 19. Прямо по центру против динамовских ворот. Но мяч ушел мимо. И Валерий Клейменов торопится ввести мяч в игру. Отдает его Склерову. Тот вперед на Калитвинцева. Хорошо обыгрывает Шварца. И на левый фланг. Там Касумов. Назад, Деркачу. Динамовцы левым флангом идут вперед. Велоза отбивает мяч. И Царев пытается что-то тут в районе углового флага сыграть. И мяч приходит к Варламову. Он около штрафной площадки набрасывает мяч на вратарскую площадку. И там центральный защитник Бензики Хелдер выбивает головой мяч на угловой. Но по моему секундомеру время матча истекает. Буквально последние секунды динамовцы подул. Судья, судя по всему, прибавил время. Там были остановки, были травмы у футболистов. Удар по воротам. Это неожиданно выскочил на подачу Хададзе. Бил головой по воротам. Сильно, но не точно. Мяч где-то в 2-3 метрах от стойки ворот. За пределы поля. Ну и сейчас Лауро Сильвиньо, вратарь Бенфики сборной Португалии, ведет мяч в игру. Я еще раз хочу сказать, дорогие друзья, чтобы вы не огорчались. Ну что ж, игра есть игра. На сегодняшний день Бенфика сильнее выглядит московского Динамо. И подписаешь. Бразильский сейчас футболист протолкнул мяч вперед, пытался обыграть динамовца. Это Склеров был. Ну и Склеров вынужден был нарушить правила. Телезритель это сейчас прекрасно видит. И хозяева поля будут бить штрафной. Так где-то в 10 метрах от линии штрафной площадки. Да, декабрь месяц, трудно, конечно, сохранять форму. И я думаю, что динамовцам тоже это сделать не удалось. Сейчас удар от ворот Клейменова. Уже минуту лишнюю играет, даже уже вот вторая заканчивается. Ну, так же, как и в первом тайме. Мяч у хозяев поля и румынский арбитр. Георгий Константин поднимает руки вверх, фиксируя окончание. Тони cumprimentado por Manuel Bento. E realmente o técnico do Benfica está de parabéns. Miguel Pratos. E Francisco Figueira com a reportagem. Tony, o Benfica venceu por 2-0, eu não gostei da equipe, eu também. Como? Venceu o Benfica por 2-0, mas eu não gostei muito da equipe, eu também. Ah, eu penso que... Houve aliás duas partes distintas. É um pouco injusto, porque da tua parte, porque a primeira parte é jogada a um ritmo muito alto e é evidente que não podia manter essa postura. Nós tínhamos um resultado em termos de eliminatória que nós teríamos que saber gerir o tempo e o resultado controlando o jogo. Ora, eu penso que o Benfica fez tudo isso e justificou plenamente a passagem à eliminatória seguinte. É obviamente que não há uma exibição, digamos, equilibrada ao longo dos 90 minutos, mas tem momentos altos, tem uma primeira parte que pode fazer dois ou três golos. Exato, teve algumas dificuldades na concretização. No final, no princípio da segunda parte, o Benfica entrou muito bem no jogo, parecia de uma equipa diferente, concretizou bem. Está a ver o Paneira, que estava a ser um elemento catalisador de quase todas as jogadas, saiu, mas houve algumas modificações e é natural depois também que isso influísse no ritmo do jogo. Depois 2-0, a forma como o Benfica jogou cautelosamente foi propositada. Eu acho é que nós estamos numa prova completamente diferente. É eliminar, portanto, há que, como disse, gerir tempo e resultado controlando o jogo. E foi essa a ideia-força que nós
através de uma boa organização defensiva e de saídas rápidas para o ataque, conseguimos, portanto, aquilo que queríamos, que era a passagem eliminatória seguinte, porque até agora isto nem deu nem dinheiro, nem honra, nem glória. Vamos esperar para a próxima, que março nos traga dinheiro e glória, porque agora a conversa vai ser outra, porque vai ficar nestes últimos oito, ou vão ficar nestes últimos oito equipas realmente da primeira nata do futebol europeu. Parabéns pela vitória. Obrigado. Tony, o Benfica segue em frente nesta final. Já agora, sim. Eu penso, quer dizer, que os jogadores, e hoje eu quem vai intervir em termos de comunicação social não sou eu, mas gostaria de expressar aqui a todos os jogadores a forma como eles agarraram o jogo, e como não há jogos iguais, não há provas iguais, a antítese daquilo que aconteceu aqui há 3 ou 4 dias, e que eles entraram adormecidos. Hoje eles agarraram no jogo cedo e disseram também àqueles que são os seus fiéis seguidores, que são os sócios do Benfica, que estavam aqui para ganhar o jogo. Obrigado. Tony, o Benfica segue em frente na Taça UEFA. Miguel Pratos para o comentário final. E pronto, pouco mais haverá a dizer. Foi a opinião do técnico do Benfica nesta vitória de 2-0, quando estamos a rever o segundo golo, todo ele fabricado por Rui Costa e concluído por Juran, que esteve esta tarde muito mal realmente aqui no Estádio da Luz. Foi dos piores jogadores da equipa do Benfica. E pronto, com esta repetição, e como o Vítor Correia já emitiu uma opinião sobre a equipa de arbitragem, só nos resta despedir aqui do Estádio da Luz. Vitória de 2-0 do Benfica, uma vitória merecida perante um adversário que não criou uma única ocasião de golo para a baliza de Silvino. Então, muito boa tarde e até uma próxima oportunidade. O programa a prosseguir da 5 de Outubro.